Так, уже третье включение. Здесь как бы, да, уже надо скоро бежать, потому что совсем стемнело. С одной стороны совсем стемнело, с другой стороны как бы хорошо, приятно. Слева стоит рыбак, все так же. И это в определенном смысле дополнительная безопасность. Как бы он стоит, он некоторый свидетель. И это хорошо. А сзади там дорога все-таки проходит. И молодежь обратно прошла. Но все равно здесь так лежишь, так хорошо. На чем я там остановился? Мысль опять растекается в разные стороны. В общем, моя основная идея-то была в чем? В то, что, ну да, что собираются там вроде бы переформатировать мир, делать его другим, каким-то другим, каким не знаю. Ну там, может, еще раз послушать внимательно, про что вообще речь шла. Ну, что-то там такое говорил, что он там типа, как будто бы, я не уверен, но, по-моему, что-то такое был намек, что он не все может говорить, что ли, что-то такое. Но, типа, самое важное, вот он скажет, что вот поэтому Павел был в истерике, совсем по другому вопросу, как бы. Ну, в общем, да, типа доллар уже не вытягивает Бреттон-Вудскую систему, и поэтому как бы хотят все это менять. Потому что мир стал другим, мир изменился, и вот, не знаю, как бы все больше идет тенденция к тому, что, ну, я думаю, что и Америке, как бы, наверное, это не очень хорошо тянуть весь этот доллар. Хотя она, конечно, может его использовать для преодоления кризисов за счет других, скажем так. Но, видимо, каким-то образом это тоже им оказывается накладным. По крайней мере, я такие идеи встречал. То есть, что как-то это тоже может не очень хорошо влиять на американскую экономику. Ну и там самое главное, что мысль такая, что американцам все-таки не удается за счет, опять же, стягивания к себе даже в европейских бизнесах крупных все-таки как-то у себя наладить, скажем так, работу экономики нормальную. Может быть, кстати, это уже моя идея, может быть, это связано с тем, что проект постиндустриального общества не удался, то есть оказалось, что у него есть большие там проблемы. Как бы проблема в том, что это постиндустриальное общество, оно сильно тоже зависит от обычного общества, индустриального, где все производится. Как бы взаимозависимость получается взаимообратная, но проблема в том, что предполагалось, что там все стабильно, и постиндустриальное общество как бы превалирует, то есть как бы выше остального индустриального мира. А здесь оказывается, что индустриальный мир, он как-то полез в бочку, начал что-то менять, вот в виде России, например. А на Россию там начали уже смотреть другие страны, типа Африки, там какие-то другие. Кстати, что я еще хотел сегодня сказать, это выступление Вучича на Генассамблее ООН. По-моему, он 19 что ли сентября выступал, что такое. И там товарищ прямо классное было выступление, я прям послушал его. То есть в том смысле, что ну да, Сербия подкладывается, там всем понятно, что она там единственная такая страна, друг России, там и не сладко вообще. То есть либо санкции надо против России вводить, либо что-то делать, либо тебя там просто начнут давить. И то есть у них выбора с одной стороны нету, конечно, там. И можно только посочувствовать в этом смысле. Не знаю, как они держатся и с Евросоюзом, и с Россией. Ну, не знаю. Даже вопрос не к народу, а к руководству. Народ-то понятно, что он за Россию. А руководству приходится очень сильно лавировать. Ну и вот Вучич вышел и такой, ничтоже сумятищ,
всю правду матку выкладывает и говорит, что вы знаете, принципы ООН, которые вот у нас приняты, которые мы используем, они работают на всех территориях по-разному. И это проблема. Ну, логично вообще-то так-то. То есть он говорит про то, что если у нас есть какие-то принципы, то они должны быть везде. И начинают жаловаться на свою страну. Причем в самом начале он интересное такое вступление сделал, что вот там мы собираемся, и страны свои проблемы там обсуждают, свои внутренние в основном, о своем говорят, а потом то же самое начинают говорить как раз на каком-то, то есть основное все сводится к тому, что вот да, с Косово Сербию сильно, скажем так, нагнули там и так далее, то есть оторвали это Косово, и что теперь Сербия вынуждена с Косово как-то что-то делать, а Косово там дискриминируют очень жестко, вот последние были, вот он там перечислял просто моменты, что там просто дискриминируют сербов по национальному признаку, и всех, и выдавливают все больше и больше сербов оттуда, заменяет его просто на албанское большинство. Ну, вот по всем европейским принципам это в принципе неправильно, но никто по идее ничего не делает. Потому что, видимо, хотят Сербию отрывать от России, от чего еще там. В общем, понятно, что Вучич-то прав. С другой стороны, как это ему может еще аукнуться от того же Евросоюза, потому что лавировал, а здесь все высыпал. Про все рассказал и как бы такой, ну да, то есть круто выступил. Вопрос, как бы, то есть, ну, какое будет им в итоге, то есть может и сойдет нормально, потому что он же по идее это все правильно говорил, а может потом какие-то проблемы возникнут, реально, причем большие. У Сербии и так сейчас, вот, опять же, такое ощущение, что там Сербию начали давить именно после того, как она, ну то есть Косово начало там создавать проблемы, именно после того, когда Сербия отказалась, скажем так, вводить санкции против России. Вот хорошо это просто помню. То есть там, если проследить в достаточно большом промежутке времени, нескольких лет последних, вроде все было нормально до спецоперации, а потом начали заставлять всех против России там вводить санкции, а Сербия сказала, мы не будем. И там вдруг начались проблемы с Косово. Воу. Причем вот реальные, жесткие, вот, которые сейчас, с которыми приходится что-то теперь бедной Сербии делать. Ну понятно, вот все вот эти, скажем так, темные, черные технологии западные, они очень нехорошие. То есть, как бы,